Улица Луначарского, расположенная в черте города, старание Мерехачей периодически превращается в скоростную трассу. Авария, случившаяся 1 июля в 19 часов 10 минут на этом участке дороги, унесла жизнь человека. Водитель автомобиля ВАЗ-21074 не избрал безопасную скорость движения, выехал, съехал, допустил съезд дороги и наезд настоящее транспортное средство автомобиль КАМАЗ, который стоял по левой стороне, допустил с ним столкновение. Также в результате дорожно-транспортного происшествия водитель данного автомобиля пострадал, пассажир погиб при доставлении в больницу. Еще одно происшествие на автодороге Крымск-Джигинка в ночь с 30 июня на 1 июля завершилось трагедией. Водитель, управлявший мототранспортом марки Honda, превысил скоростной режим и, не справившись с управлением, съехал с дороги. Пассажир погиб на месте. Водитель с травмами доставлен в больницу. Всего за выходные произошло 6 автоаварий. В четырех остальных случаях, к счастью, обошлось без жертв. Госавтоинспекторы призывают обратить особое внимание на безопасность детей, пешеходов или пассажиров. Начались каникулы. Дети у нас остались как бы уже можно сказать без присмотра родителей, без присмотра школы. Хотелось бы обратиться к родителям в данный период времени, как больше времени обратить на своих детей, чтобы они были подконтрольные родителям, допустим, в те же лагеря отправляют, которые в школах находятся. Ну, больше контроля за детворой, потому что дети в основном по вине детей, эти дорожно-транспортные происшествия, переход дороги не установленном месте, игра на дороге и все остальное. Значит, и также хотелось бы обратиться к водителям по соблюдению скоростного режима. Вот в основном, я говорю, у нас два дорожно-транспортных происшествия, которые произошли за эти сутки, все связаны с скоростным режимом. В Крымском районе за последние полгода совершено 67 дорожно-транспортных происшествий, в которых 14 человек погибло, 71 был ранен. Сотрудники ГИБДД отмечают, что с ростом количества ДТП погибших и пострадавших в них стало гораздо меньше. Однако это не должно стать фактором, позволяющим более пренебрежительно относиться к правилам дорожного движения цветок, исполняющий желание. Так уже не первый год называют акцию «Цветик-семицветик» педагоги и дети из детского революционного центра «Лучик». А в этот раз одноименный ежегодный фестиваль для детей с ограниченными возможностями здоровья представил как уже известных талантливых ребят, не раз занимавших призовые места во всевозможных конкурсах, так и юных дебютантов. Давайте будем дружить друг с другом, как птица с небом, как поле с плугом, как ветер с морем. Георгию Пальчикову всего 7 лет, однако он с большой ответственностью подошел к конкурсу. Своим стихотворением мальчик призывает всех к искренней и настоящей дружбе. А его старший товарищ Никита Дворецкий решил поделиться со зрителями волшебными звуками любимого саксофона. Мне очень нравится второй раз участвовать в этом интересном фестивале. Много новых друзей, знакомых. И очень приятно быть со всеми здесь и выступать. Неравнодушное отношение к молодым дарованиям Кубани, нуждающимся в социальной поддержке, человеческая доброта и помощь, оказанные в рамках акции, позволяют сегодняшним талантливым воспитанникам реабилитационного центра «Лучик» состояться в искусстве и в жизни, почувствовать себя равноправными членами общества. Мне хочется сказать спасибо большое, конечно, специалистам центра «Лучик», которые терпеливо, кропотливо работают с этими особенными, непростыми детишками, пытаясь их раскрыть, расшевелить, дать им возможность выступить и на сцене, и в детском коллективе. Огромное спасибо вам, родители. Вы делаете все возможное и подчас невозможное, чтобы дети чувствовали себя желанными, востребованными нужными, любимыми. Поддержка подобных начинаний – важнейшее условие существования благотворительных программ в нашей стране. Однако почти полтора десятка лет назад, когда все только начиналось, организаторы переживали, сможет ли прижиться программа в Крымске. Теперь сами признают, сомнения были напрасны. Спустя 14 лет я хочу сказать, что эти опасения были напрасными. Потому что сегодня мы с вами видели, насколько наши дети все-таки талантливы. Несмотря на то, что как-то Господь вот их не наделил полноценным здоровьем. Тем не менее, энергия вот энергетика из них прет, они делятся этой энергией со зрителями, и они рады видеть себя вот в центре внимания то, что взрослые, то, что дети, то, что восторженные зрители оценили их труд и их способности. Ну и, конечно же, для нас это самая главная награда, то, что они чувствуют себя полноценными э, жителями нашего города и нашего района, и то, что их таланты оценены по достоинству. В рамках конкурса все его участники получили грамоты и подарки. А Никита и Георгий пообещали, что уже с сегодняшнего дня будут готовиться к следующему этапу. А у меня клевые шорты. А у меня летний комбинезон. А мне, мама, шоу в Браво купила. Да, ты самый модный. В сети магазинов «Браво» модная и качественная одежда для детей от рождения и до 15 лет. Внимание! Ликвидация летней коллекции. Огромные скидки. Крымск, улица Синева, 9. Остановка «Стадион». Улица Комсомольская, 24. Кафе «Амор и Мия». Сеть магазинов детской одежды «Браво». Сеть магазинов «Универсал» – отличный выбор для тех, кто стремится изменить свою жизнь к лучшему. Только здесь представлен электроинструмент во всем его многообразии, а также сварочное оборудование, деревообрабатывающие станки, газа и бензогенераторы. Все необходимое для отопления и водоснабжения – культиваторы, мотоблоки, косилки, велосипеды, скутеры и мопеды. Сеть магазинов «Универсал» поможет вам избежать лишних затрат времени и денежных средств.